Серьезно не хочу. Во, нам нужно наладить отношения в семье. Конечно, все просто. Нужно выгнать из квартиры это животное и все. Ну хватит уже оскорблять мою маму. Вообще-то я не о маме, хотя идея хорошая. Я говорю, выгнать из квартиры котика твоего любимого. Тварь унесла ухую. Да ты что, у моего котика только плюсы. Да, один плюс, что он попугачка. Но один минус, что не мама. Я знаю, почему ты ее даже не любишь. Это потому, что он когда-то тебе расцарапал спину. Когда это он мне спину расцарапал? Это не он. А, -а, а, да, это он, да, да. Это он ко к ногтями расцарапал. Я же говорю, выгнать его нафиг. Во, ну мы же не можем ее выгнать. Это, мне, это ты мне сам подарил на годовщину нашей свадьбы. Ну, Лен, да, я вспомнила кладовщине. Все магазины были закрыты, а мусорный бак нет. Да ты же говоришь, что ты за полторы тысячи долларов его подаришь. Ты что, с ума сошла? А, да, да, да. За полторы штуки фунтов. Ну вот видишь. Ну тогда тебе надо выбирать, Ленок. Или он, или я. Ну тогда мне нужно подумать, что или он, или я. Вова, по крайней мере, мой котик честный. И шок Ласковый. Не начинать. И спит со мной каждую ночь. Некрасиво сейчас было. И не пристает пьяный к моей сестре. Это было прикольно. Нет! Нет. Мама, и мы... я моя Не плевал с балкона на мою маму. А это было прикольно, Лена, да? И, и ночевал под подверили? Что-то я не помню, чтобы это было. И еще он, и у него нет права памяти. Зато, Лена, он никогда не подарит тебе меховую шубу. Да. Можно подумать, ты ее подаришь. Если он еще раз нагадит мои туфли, на беслухую шапку можешь рассчитывать. Не знаю, как шуба там. Во, ну что ты к нему пристал? Не он же не специально тебя выбрал. Помнишь, как он недавно маме в туфель нагадил? Когда этого маме в туфель нагадил? Это не он. А, да, это он. А я еще так удивился так сильно, как человек. Слушай, я может себя слушаю. Может ты в чем-то прав? Это за него у нас неприятности? Не он. Из-за него мы ссоримся. Ну, помнишь, как он недавно на клавиатуре твоего ноутбука написал с твоей секретаршей, может, мы встретимся вечером? Да, это он. Ну вот. Ну, так то, Целый <св> А помнишь, как на прошлой неделе он какое-то нижнее белье принес? А я еще дура подумала, что у тебя что-то любовницу завел. Действительно, Царь неделю провел у ветеринара. Да, эту неделю не забыть. Вот видишь? Да. Да, наверное, нужно оставить. Да, нужно оставить. Может, есть какая-то другая причина? Слушай, я тут вот недавно вчера буквально прочитала новую книгу. Не-не-не, только не книги. Да что ты... Психологи сами. Не, не хочу слушать не. Вот буквально двух словах. Нужно, чтобы ты мне изменил. Не-не-да. А что, прости. Да, изменил. Ленок. Я тебе изменю? Да, ты не изменил. В чем подруг? Да вон нет никакого подвога. Не, ну если это тебе так сложно? Не, ну не то, чтобы мне сложно, ну конечно, если это укрепит нашу семью, ну если ты настаиваешь, я... Да нет, я не настаиваю. Нет, подожди, давай отталкиваться от того, что ты настаиваешь. Боже мой, если для тебя, для тебя так сложно, во, не надо. Лена, почему, как только происходят проблемы в нашей семье, как только так ты сразу в кусты, так... Я не сдаюсь, Лу. Я просто хочу, чтобы ты мне изменил с другой женщиной. Слава Богу! Чего не сделаешь, Роди?